Всем привет, дорогие друзья, с вами Смех Шоу, и мы сегодня поговорим, как сделать камин. Нам понадобится кирпич, redstone, красный факел, ну и огненный шар. Камин мы делаем. Ставим и липкий поршень, и адский камень. Да. Так, ставим 2 блока вот так и 2 блока вот так. Отнимаем 3 блока вот так. Ставим липкий поршень. Ставим адский камень. Закрываем вот так его. И ставим вот здесь, как вы хотите, рычаг. Берем рычаг, ставим вот сюда. Ну, как вы хотите. Потом переходим вот сюда. У вас получается вот такая штука. Вот такая штука. Ставим еще 2 блока вот так. Кстати, еще поставить на верхнюю раздатчик. Так, вот так, смотрите. У вас лежит вот так, раздатчик вверх. И вот так. Давайте повторим. Ставим 2 блока вот так, 2 блока вот так. Ломаем. Ставим липкий поршень, адский камень. Ну и, конечно же, сверху раздатчик. И закрываем это все кирпичом. Ставим рычаг. Дальше у вас получается вот так. Ставите 2 блока. Ставите redstone. Как вы знаете, что нельзя ставить на раздатчик. Ставить redstone. Просто нажимаете вот сюда, и у вас сам ставится вот. Потом копаем один блок, ставим вот сюда. Берем красный факел и нажимаем вот на красную пыль. Сделаем, у нас вот такая штука появляется. Убираем факел, вставляем сюда много огненных шаров. Нам остается только ставить это, вот это. Больше ничего. Берем огненные шары. Так. И ставим их в вот эту штуку. Потом делаем, как я говорил, нажимаем на красный факел на redstone. Он ставится вот так. И смотрите. Ставим типа заборчик вот так. И смотрим, что у нас получается. Оба. У нас получается вот такой камин управляющий. Сразу говорю, постройте это камень, если он у вас в доме. Постройте камень, чтобы не задевало дерево, потому что может сгореть дом. И советую еще пополнять ваш раздатчик огненными шарами. Берите вот так, делайте камин. С вами был Смех Шоу. Подписывайся на канал. Пока.